Здравствуйте! Сегодня у нас один из самых популярных ножей. Это нож французской фирмы Opinel. Фирма, выпускающая ножи с 19 века. Данный нож является филейным. На ноже замок вибролок. Поворачиваем, открываем нож и фиксируем. Общая длина ножа 330 мм, нож с длиной клинка 15 см. Рукоять изготовлена из бука. Клинок очень гибкий, сведение клинка примерно 0,2 мм. Сталь на клинке шведская прокатная Sandvik 12C27, твердостью порядка 57-58 единиц по Роквиллу. Вес составляет всего 68 грамм. Для заточки будем использовать камни-профиль из карбида кремния. Данные камни перед работой необходимо замачивать. У нас уже подготовлена емкость с водой. Погружаем сразу 2 камня примерно на 3 минуты. Финишировать мы будем бельгийским камнем Катикюль. Этот камень работает с водой, но не нуждается в замачивании. Для того, чтобы попасть в предыдущий угол заточки, будем использовать маркер. Наносим маркер на подвод. Начнем с 220 камня. Почему не трогаю 120? Потому что на ноже отсутствуют какие-либо крупные сколы. И обдирку данного ножа производить нам не потребуется. И визуально ориентируясь на след, сейчас попадаю в угол. Я попал. Фиксируем угол заточки и начинаем протачивать. Так, ограничители. Когда камень начинает подсыхать, сразу из пульверизатора наносим воду прямо на камень. И можно продолжать заточку. Из-за того, что тонкое сведение и малая ширина клинка, мы будем использовать новые цельнофрезерованные зажимы, которые позволяют затачивать ножи в 7,2 градуса и идеально подойдут для ножей с тонким сведением. Приобрести эти зажимы вы можете как на нашем сайте, так и у партнеров. Подробнее в описании к видео. Для того, чтобы убрать шлам с ножа, а также остатки карбида кремния, используем салфетку. От 220 камня видна риска, и видно, что мы вышли на режущую кромку. Меняем камень. Переходим на 400. Угол заточки менять не будем. Остаемся на том же самом. Переворачиваем нож, чтобы работать по заусенцу, и приступаем к заточке. В 400 начинаем уменьшать риску и продолжаем дальше. Сейчас берем 600 камень, устанавливаем и точно так же проходимся. Камни из карбида кремния работают практически по всем металлам и работают достаточно быстро. После 600 мы можем наблюдать, как риска начинает у нас значительно уменьшаться. Устанавливаем 1000 камень и начинаем финишировать. После чего мы уже будем переходить на бельгийский камень. Мы максимально подготовили поверхность и можно уже приступать к финишированию. Сейчас будем переходить на бельгийский камень, и толщина бельгийского камня отличается от камня профиль. И для того, чтобы угол оставался прежний, будем использовать электронный балмер. Замеряем. Мы наносим воду из пульверизатора на данный камень, и можно будет приступать к заточке сразу. Данный камень работает за счет вкрапления гранатов в самом абразиве. Концентрация достигает 25%. Бельгийским камнем мы проработали риску и немного добавился блеск на подводе. Режущая кромка при этом ровная и не имеет заусенца.
Давайте сейчас с вами проведем тест на остроту данного ножа. 100, что соответствует бритвенной остроте. Закончили заточку, давайте проверим остроту данного ножа на газете. Нож очень острый. Фигурный рез. Еще раз. Нож получился очень острым и агрессивным. Если у вас ножи Opinel, пишите в комментариях под данным видео, ставьте лайки и подписывайтесь на наш канал. А также вступайте в нашу группу ВКонтакте и подписывайтесь на наш Инстаграм.